Большинство членов 4-го спецотдела — это нелюдь всех мастей. Одержимые акулы. Он может плавать везде, хоть в асфальтах, хоть в стенах. А еще, пусть и ненадолго, но он может обращаться в демона. Одержимые насилие. Обычно демоны слабеют, когда становятся одержимыми. Но он все равно чересчур силен. Демон пауков. Обычно она сохраняет человеческий облик. Гуманоидные демоны часто относятся к людям неплохо, но они все равно демон. Демон ангела. А вот с ним случай особенный. Людям он не враг, но близко не подходите. Дотронетесь, высосет из вас годы жизни.